в рамках всеукраинского тура Ребята согласились э, приехать специально выделить один концертный день для Мариуполя и открыть здесь бесплатный концерт для жителей Мариуполя, чтобы поддержать их вот, в той, скажем, сложной ситуации, которая сейчас складывается в целом Донецкой области, конкретно в Мариуполе, и снять немножко напряжение. Добрый вечер, дорогие мариупольцы! Мы до вас уже долго ехали, Ми страшенно раді виступати в вашому легендарному місті. Ми взагалі в'їхали в якесь таке красиве південне місто, де багато красивих людей. І е, я можу повторювати це своє враження, що це було трохи неочікувано для мене. Е, я думав. Буде більше такої якоїсь напруги, відчуття того, що тут зовсім близько війна. Ось а оці, на, на, це на цей перший погляд, перший дотик просто місто нормальних, вільних людей, і яке живе своїм звичайним життям. oh информация его творчества, его стихов, поэзии и мы музыкальным сопровождением. Это перевернуло все мое мировоззрение. Вот. Немного непонятно, потому что музыка звучала иногда громче, чем слышались его стихи, но это было настолько необычно и странно, это так завораживало, что, в общем-то, поддержало в напряжении, и оно, конечно, не понравилось очень харизматичный человек. <laughs> И это взрыв мозга. <laughs> это необычно, что, в общем, сцена, наверное, вот вообще. Мне очень понравился сегодняшний концерт. Почему именно скажу? Потому что я очень сильно люблю живую музыку. Потому что живая музыка проявляет в себе именно то, то, что говорит человек своим сердцем, своей душой. Очень понравилось мне сегодняшний вечер. Поэтому слава Украине, слава Карбина.